У ефірі телеканалу Тоніс, програма, яка не байдужа до вашого здоров'я. Поруч зі мною мій колега лікар Євген Шевчук. А також ведуча програми Світлана Умінська. І наша тема сьогодні атеросклероз. Чому хворіють серце і судини? Поговоримо сьогодні. Термін атеросклероз з'явився від поєднання двох грецьких слів м'який і твердий. Це хронічне захворювання артерій, що виникає внаслідок порушення ліпідного обміну і супроводжується відкладанням холестерину у судинах. Наступне розростання бляшок та кальциноз стінок судин призводять до їх деформації та подальшого закупорювання. Атеросклероз судин пов'язують із розвитком ішемічної хвороби серця. Про лікування та профілактику атеросклерозу сьогодні ало лікарів. Я представляю гостю нашої сьогоднішньої програми. І це Долженко Марина Миколаївна, заслужена лікар України, доктор медичних наук, професор, виконуючий обов'язки завідуючого кафедри кардіології та функціональної діагностики Національної медичної академії після дипломної світині Шупика, а також віце-президент всеукраїнської громадської організації Асоціація фахівців з ехокардіографії. Пані Марино, ми вас щиро раді вітати в нашій день. студії. Здравствуйте, маємо. Також ми нагадуємо, що програма АЛО лікарі виходить у прямому ефірі. Для вас працює гаряча телефонна лінія нашої програми. Телефонуйте за. номером 490 11 34. Не соромтеся, ставьте власні запитання нашому експертові і, звичайно, всі ми будемо раді вам допомогти. Пані Марино, всі ми прекрасно розуміємо, що атеросклероз – це пряма дорога до ішемічної хвороби серця. Ішемічна хвороба серця це інфаркти, це інсульти. Все доволі серйозно. Але перед тим як розбиратися, ну, на мій погляд, у причинах і у наслідках, давайте пояснимо людям, що власне таке атеросклероз. І до речі, у мене є відео, яке і демонструє, як саме у судинах утворюються ці бляшки, так так звані. Давайте ми покажемо, а з вашого дозволу ми прокоментуємо. Добре? Добре, так, давайте дивитися. Что мы имеем? Так, это наша судинка. Нормально. Что происходит во время атеросклероза? Давайте посмотреть. В с возрастом, вот это вот желтое липидное пятно, оно разрастается и постепенно увеличивается с каждым годом, с каждым десятилетием. Бачимо, збільшується. И оно увеличивается в процессе жизни человека. Но самое неприятное это называется вот это желтое пятно. Это атерома. Это как раз атеросклеротическая бляшка. Но самое неприятное, когда оно увеличивается и происходит нестабильность поверхности. И мы видим с вами, как она, в общем-то, почти перекрыла весь э, коронарный сосуд. И что может быть? Самое неприятное, когда взрыв произойдет. Происходит э, м... взрыв чего, Марина Николаевна? Вот взрыв. этой вот э, бляшки да, внутри... вы сказали липидная, это означает, что жирная жирная там ядро mm -hmm. и вот внутри этого ядра происходит воспаление и к сожалению происходит кровоизлияние внутри бляшки она кровоснабжается она обязательно кровоснабжается и проходит э, изъязление поверхности и вот это воспаление вот так. эти вот а, э, тромбоциты которые и кровяные тельца которые находятся в самой бляшке они выходят за поверхность этой бляшки и что происходит и происходит в процесс в, в, в просвет сосуда и из в крови приходят тромбоциты, приходят другие кровяные тельца и образуется тромб. Тромб. И вот мы уже этого боимся. Мы боимся очень этого, особенно красный кровяной тромб. Который это, может оторваться. Это когда с подъемом сегмента, это когда инфаркт миокарда сквозной. И белый может образоваться тромб. Это когда, в общем-то, нестабильная стенокардия, то, что мы наговорим, прединфарктное состояние. Марина Николаевна, но все-таки вот мы сейчас увидели, мы сейчас говорим о том, что опасен тромб, но ведь опасен и сама вот эта вот атеросклеротическая бляшка, которая нарушает питание тех органов там, где питает этот сосуд? Самое опасное сегодня последние данные, неважно даже об, именно проблема закупорки, окклюзии. вот не это. важно. очень много инфарктов происходит на средней окклюзии, на средней закупорке сосуда. Очень важно вот эта нестабильность поверхности бляшки. Очень важно, чтобы она не было воспаления внутри. А самое сейчас последние данные, мы можем измерить температуру поверхности атеромы. Вот это и является признаком нестабильности атеросклеротической бляшки. Она выше, ниже? Звісно, вище. Дивіться, ми зараз говоримо трішки недоступно, я так думаю, для, для наших глядачів. Це те, що відбувається всередині судин. А що від що відчуває сама людина? Адже всім нам відомо, що атеросклероз називають і тихим вбивством, бо воно може і починатися, і розвиватися безсимптомно. Але все ж таки, що відчуває людина? дуже плохо, що іноді довго пацієнт може не відчувати. Так. Атеросклероз продовжується, і от до моменту атеротромбозу, Когда происходит уже тромбоз, вот пациент, к сожалению, может не ощущать. А вот когда уже происходит какая-то определенная степень закупорки, начинаются боли в сердце. Не обязательно боли в сердце, существуют парадоксальные боли. Может быть, боли в мизинце. Бывает инфаркт миокарда, когда у пациента мочки ушей, когда происходят даже болят э, зубы нижней ветви зубов и радиация. Так уж это может быть ознака атеросклероза. Кардиа... Уже. Это уже признаки инф... нестабильности на кардио и инфаркта миокарда. Очень важно идти делать кардиограмму. Угу. В данном случае, что предотвратить именно летальный исход. Доброе, а какие причины? Ну, почему такая происходит с нашим организмом? Кто винный у тебя, природа, Знаете, экология, сама людина. Я думаю, Кто? мы сами во многом еще мы виноваты. Сами. Наш образ жизни, наша любовь к комфорту, наша любовь к цивилизации. И вот весь эта совокупность проблем, раньше человек, человечество, вынуждено было ходить пешком, заниматься физическим трудом, а не так, как сейчас мы говорим: пожалуйста, 35 минут каждый день, 5 раз в неделю, побегайте, попрыгайте. И когда я прошу врачей, руки, кто делал зарядку, но ну, 2-3 человека на 50 человек. Так. А что же провокует? Курение. Питание. Курение. Титяну Факторы курения. риска есть, те, которые так. мы можем изменить. Давайте раз, два, три, четыре, mm -hmm. чтобы у нас наши все телезрители занатовали э, себя, да, да, записали такого Да, не можно, не Вера, можно, нельзя бросайте курить, очень важный фактор риска, к сожалению. Раз. Затем обязательно проверьте свой холестерин. Уровень холестерина, и если он высокий, если плохой холестерин много, пожалуйста, измените диету, обратитесь к врачу. Это важно, это очень важно, особенно средний возраста. И возраст. гиподинамия, да? То есть, э, вот это Отсутствие тоже... физической активности. Необходима обязательно физическая активность. 35 минут в неделю, 5, э, 35 минут в Ходила, день. Ходим нормально, занимаемся да, 30? физической активностью. Обязательно. Мы говорим про профессиональный спорт, просто физкультура, обычная наша буденна Затем, к сожалению, есть факторы, которые артериальное давление. Обязательно нормали померите свое артериальное давление. Обязательно нужно контроль. В высоком артериальном давлении, к сожалению, это приводит тоже к инфаркту, к инсульту. Но есть факторы, которые мы не сможем с вами изменить. Какие? Это наследственность. Папа, мама От страдали, возрасте. болели инфарктом, инсультом, артериальной гипертензией. Затем это пол, мужчины чаще, склонны к этому. К сожалению, это возраст. И та ситуация, если уже пациент перенес кар кардиососудистое заболевание. Но еще очень важный фактор, и сейчас идет, в общем-то, неинфекционная эпидемия, эпидемия сахарного диабета. Очень важно уровень глюкозы в крови. Это тоже важный фактор риска. То есть люди с кровавым диабетом они в группе риска. Это люди просто. Мы все в группе риска, и мы должны пойти проверить свой сахар крови. Марина Николаевна, у нас есть телефонный звонок. Так, отлично. Алло, здравствуйте. Вот, здравствуйте. У меня вопрос вот по поводу тоже атеросклеротической бляшки. Только я сделала УЗИ сосудов головы и шеи. И вот стеноз у меня 30 Вы скажите, пожалуйста, вот насколько это нужно оперироваться или это нужно просто? Вот я сейчас принимаю препарат Омега-3 для очистки сосудов. Что и как нужно, чтобы эта, эта атеросклеротическая бляшка не увеличилась? чтобы как-то что-то можно было сделать, чтобы не было инсультов? Uh -huh. Uh -huh. Спасибо Дя большое. Кому? Значит, очень важно, что пациентка уже сделала себе это исследование. А это уже э, более достоверный метод исследования. Да. 30% пока вам можно не волноваться. А, а значит, но... пока можно не волноваться. Потому что если будет на УЗИ сосудов 60% это уже показание для обращения к хирургу, сосудистому хирургу. Возможно, для эндорактомии или возможно для стентирования. Чего мы боимся? Инсульта? Да. Сонных, если в сунных артериях окклюзия на доплере, на УЗИ сосудов 60%, на ангиографии 70% показания для операции. 30% у этой женщины. По голосу, к сожалению, Здоровый мы не спросили. Образ жизни. Она э, достаточно молодая женщина. Э, что ей делать, чтобы не довести до 60? Здоровый образ жизни. Бросить курить, бросить пить. Не бегать. курить, не пьет. Бегать, прыгать, изменить диету. Три месяца... Мы четко проверить свой холестерин, липопротеиды низкой плотности, обязательно. Это самый плохой холестерин, то, что пациенты называют. Проверить его уровень и как можно ниже снижать. Конкретные есть препараты, которые снижают? На сегодняшний день вот терапевтические методы. Да. К счастью, сегодня есть этот вопрос. Есть эти препараты. Это препараты статины. И очень плохо, что больные не принимают их. Если в Европе, если в Европе принимают 80% последнее евроэспая исследование показало, что до 80% в Европе принимают статины и идет борьба в Америке и в Европе с уровнем холестерина, то на Украине извините. С какого возраста и как долго нужно их принимать? Только лишь в том случае, если повышенный уровень плохого холестерина назначит врач. Конечно. Но как. Э Через сколько мы ждем результатов? Через месяц, через, через полгода, год. через год? Через год только начинают расходиться кривые выживаемости. Через год но это прогноз жизни. Это прогноз того, что вы будете жить и через 5 лет, и через 10 лет. Пациент должен принимать постоянно статины и не прекращать, у которого ишемическая болезнь сердца. Вы знаете, что тема атеросклероза дуже поширена и актуальна на сегодня в Украине, но сомнений не виникає. Звичайно, знаете, сегодня ну, не дуже хочется говорить статистику, потому что все мы понимаем, что каждая цифра – это доля конкретной людини. Но все же таки я пропоную подивитися сюжет саме про поширеність атеросклероза. Это важно, подивіться. Хворобою століття називають підступний та хронічний атеросклероз. Найчастіше він вражає коронарні судини, мозкові артерії та судини нижніх кінцівок. Статистика захворювання не залишає приводу для оптимізму, адже вже після 35 років на атеросклероз хворіють 75% чоловіків та майже 40% жінок. А от після 60 років ці показники збільшуються у геометричній прогресії. Смертність при цьому досягає 50%. Кардіологи зазначають, тепер розвиток хвороби починається навіть в підлітковому віці, що ще 100 років тому вважалося неймовірним фактом. Я нагадую, що працює гаряча телефонна лінія нашої програми. Телефонуйте, будь ласка, за номером 490 11 34. Ставте власні запитання нашому експертові. І, звичайно, ми будемо намагатися вам допомогти. Пані Марино, можливо, поговоримо детальніше про діагностику. Як діагностується атеросклероз? Ну дуже важливо, прежде всього пайті в поліклініки сделать общий холестерин аналіз і е, на три во в усіх поліклініках ділають холестерин? Во всех поликлиниках делают только холестерин-триглицериды, но липопротеиды. Если эпидемию, вот развернутый анализ, очень важно на холестерин сделать развернутый анализ. И где делают такие анализы? В государственных учреждениях, делают. кроме специализированных, где-то делают? К сожалению, холестерин, триглицериды, но есть платные лаборатории. Можно пойти в платную лабораторию и узнать свой, в общем-то, прогноз по угу. дислепидемии. А цена тоже куштовно? Ну, буде занадто бы это Знаете, И насколько он информативен? Понимаете, вот мы увидим какую-то э, цифру, да, пациент. Вот сейчас э, нас услышат телезрители, э, пойдут, сделают этот анализ и поставят себе диагноз? Нет же? Нет. Его должен поставить обязательно назначить врач прежде всего, и после этого, конечно, делать оценку этого исследования должен сделать врач и дать рекомендации. А mm -hmm. на ранних стадиях выявить атеросклероз возможно, mm -hmm. что просто это будет какой-то выпадок? Счастливая людина вот пришла и сказала... Данная, ей. данная пациентка, она 30% оклюзия, закупорка сонных артерий – это на ранней стадии атеросклероз. Но ведь я думаю, что эта пациентка пришла э, к врачу с какими-то жалобами. Да, да, наверное. Скорее всего, что головные боли, мигрени. Да. То есть что-то ее под, э, побудило сделать не атеросклероз. Это, УЗИ. это еще 5 процентов еще не атеросклероз. Mm -hmm. Это была просто симп симптоматическая ситуация. Я бы хотела сказать, что вот в Европе сейчас в Украине произошло очень важное событие. Впервые Украину пригласили участвовать в профилактике, в исследовании по профилактике инфаркта миокарда, ишемической болезни сердца и сахарного диабета. Это, это, Нет, но это большое доверие к кардиологам Украины. Это Европейское общество кардиологов пригласило в Евроиспая 4. Ну, это впервые происходит. И таким образом состояние здоровья украинцев войдет в единый регистр Европы, и рекомендации будут разработаны на уровне Европы. І ми зможемо їх приміняти і для України спеціально будуть розработаний. І, в общем-то, це високий уровень профілактики ішемічної хімічка і сахарного сахарна. Тобто діагності. ми можемо пишатися за розвиток да. сучасної медицини, за розвиток кардіологів да. наших. Да. А у нас є телефони дзвіночок. Давайте послухаємо. Ми вас вітаємо. Добрий день. Добрий день. Здравствуйте. Слушаємо вас, из я, вас я, внимательно. Я, я, вас. Мені поставили такий діагноз мене зігнута столка правої. Якоїсь там не пам'ятаю, ну на серці. Мені і сильно зружаються сосуди у серці і в голові. У мене сильний шум у шах, і мені приписали пить по 50 грамів коняку, це ваше буде лічення. Я мана якийсь виход, бо щось в мене ні те не виходить, ні не те. А прописав вам доктор це лічення? Так, да, так, да, так. Да. Лікар прописав 300 грам коняка. 50, 50 спасибо спасибо большое за вопрос 50, а жизненный 50, 50, такой 300? я думаю что вопрос <святый> на самом-то деле как бы насколько вот бытует же такое мнение да что алкоголь коньяк он, в коньяк дозах стимулирует так да, как расширяется организма. так ли это ну, людям приятно так думать, <свят> <свят> в общем-то, что употребляя, в общем-то, вот, э, алкоголь... Нет, э, ну, доктор, наверное, посоветовал. Мы... Я думаю, что это, в общем-то, было чисто на бытовом уровне, это была шутка врача, естественно. Вот. Здесь очень важно, если это все-таки сосуды, да, то вовремя сделать УЗИ, вовремя обратиться к сосудистому хирургу, вот. или это нейрохирург, или это невропатолог, если у пациента проблема с, голов... со, с сосудами головы. А насчет алкоголя существует очень четкая сейчас понятие. Значит, э, где-то идет 20 грамм в сутки алкоголя, чистого алкоголя. Мы будем теперь рассчитывать, или это вино, Лучше всего это красное вино, естественно, потому что существуют позитивные моменты в красном вине профилактически. Или это, если вы хотите, алкоголь, но это нельзя совмещать в один день, в пятницу. Это можно... Недельную, недельную норму выпить в пятницу. Это надо по чуть-чуть, вот эти 20 грамм чистого алкоголя. Но женщинам значительно меньше. И еще. У пациентов, к сожалению, с ишемической болезнью сердца очень часто бывает неалкогольная жировая болезнь печени, которая категорически запрещено принимать алкоголь. Поэтому лучше не искушать судьбу. И алкоголь все-таки, особенно славянской нации, в общем-то, убрать из своего больным с ишемической болезнью сердца, с сахарным диабетом. Убрать. мы все время слышим УЗИ сосудов головы и шеи. Это так называемые органы-мишени, которые больше, чаще всего поражаются атеросклерозом, или же все-таки есть и другие сосуды, которые, ну просто мы вот сейчас вот по телефонным звонкам, да, вот уже второй звонок, и... Так и в практике, и в жизни, или же есть какая-то другая абсолютно тенденция? Абсолютно правильно. Есть же атеросклероз, атеросклероз нижних кинзивок. Так само, так, есть там сопутные симптомы. Расскажите про это. Ну, недаром, это вы очень правильный вопрос задали, недаром сейчас, в общем-то, приняты рекомендации, даже украинской ассоциации кардиологов по периферическим сосудам. Сосуды нижних конечностей, да. сосуды почек, сосуды кишечника, сосуды... Э, внутричерепные и экстракраниальные черепные, но это все потому, что это доступно для доплера. С посмотреть, как идет ток сосудов, ток крови по сосудам. То есть это не обычное УЗИ, а когда мы как бы вот видим это, да, э визуализируем, Зима. да, вот эта красивая картинка да, красная. Да. Но, к сожалению, мы не можем посмотреть с помощью УЗИ коронарные сосуды, сосуды сердца. И здесь нам на выручку идет какой метод исследования? Два метода исследования. Угу. Да, Золо бам. Сегодня золотым стандартом является коронарная ангиография, но уже Европейское общество кардиологов для верификации анализа мультиспиральная компьютерная томография с контрастированием сосуда сердца. И где который... она есть в Украине? В Киеве, пожалуйста. А Очень... кроме Киева? И в других Днепропетровске, в, Днепропетровск, в Донецке в, в крупных, крупных. обнаслы. Это неинвазивная коронарная ангиография. Уже уровень доказательства 2А для инфаркта миокарда без, без не сквозного без подъема семейного СТ для верификации диагноза. Но золотым стандарт, стандартом является коронарная ангиография. А как бывает диагноз такое лекувание атеросклерозу у нашему сюжете? Давите далее. Деякі вчені до сих пір не можуть діти згоди в тому, що таке атеросклероз, захворювання чи невідворотна складова старіння. Проте лікарі одностайні в тому, що закупорка судин атеросклеротичними бляшками стає причиною багатьох серцево-судинних захворювань, серцевої недостатності, аритмії, ішемічної хвороби серця та інфаркту. Можливий також інсульт при ураженні судин головного мозку. Діагностика часто виявляє вже серйозні проблеми серцево-судинної системи, навіть при незначних симптомах у пацієнта. Для меня это был шок, потому что человек, который всю жизнь вел нормальный образ жизни, я не употреблял спиртного, не жил в семье, где была стабильная обстановка и стабильное питание. То есть, ну, единственный, может, недостаток в том, что малоподвижный образ жизни, малоподвижная работа. Традиційні методи діагностики, такі як кардіографія чи ультразвукове дослідження, не покажуть самої бляшки, але визначать, якої шкоди вона завдає серцю. Ну, атеросклероз – це системне да? Ми можемо увідіти бляшки в сосудах, які йдуть до головного мозку, екстракраніальних да? проще. ми можемо увідіти атеросклеротичні змінення аортального клапана. Тобто, в сукупності з... Теми жалобами, которые нам излагает пациент с историей его заболевания и э, с более макро, да, большими.